А что, высоко? Высоко падать? Куда эта лестница? Не знаю, куда эта лестница лежит? Это, наверное, да. Там же открывают можно доступ к тем, кто хочет посмотреть достопримечательности с крыши. Не знаю, вообще. Важный вопрос, кстати. Да. Важный вопрос. Начинать будем с пьесы или с трио? Начинать с пьесы. Заканчивать. Причем начну, наверное, я, Саша. А? Наверное, я начну в конце. Ага. Ты продолжишь. И потом садимся на трио. Хорошо? Да. Перестарался. Thank you.